Сейчас я спокойно сяду и изложу все свои воспоминания. Равномерно, структурированно, по порядку. Наверное, по порядку. Я, черт возьми, представить не могу, во что выльется мой рассказ. Но невозможно по порядку рассказать столько всего. Мозг дороже. Да, это все будет не по порядку. Вероятнее всего, вы ничего не поймете. Особенно в моем изложении. Я раньше ничего не писал. Но я не могу допустить, чтобы эта история осталась неизвестной. Вдруг еще кто-то сталкивался с подобным. В любом случае, вся парадоксальность произошедшего со мной побуждает к активным действиям, несмотря на горечь, которую мне пришлось испытать. Я ясно помню, как впервые заболел той болезнью. Точнее, как впервые обнаружил, что заболел. Эта история началась еще в детском саду. Может быть, даже с моего рождения. Но этого никак не узнать. Сначала надо хотя бы разобраться в том, что произошло. А это само по себе пока невозможно. То был обычный день в детском саду. Тихий час. За пару лет спания в одних и тех же кроватях ребята из нашей группы исчерпали почти весь возможный набор развлечений. И теперь тихий час действительно был тихим. Делать было нечего. И на радость воспитательницы большинство довольно быстро засыпало. Не знаю насчет всех, но не было такого случая, чтобы я проснулся от шума. Всегда меня будил именно голос воспитательницы. Собственно, это был единственный раз, когда я проснулся не от него. А именно, я проснулся от невыносимого треска, стоявшего вокруг. Проснулся и сразу вскочил с кровати. Вокруг все горело. В панике я посмотрел на соседние кровати, стараясь понять, что делали мои одногруппники. Но ни одного из них не оказалось на месте. Кровати, насколько можно было судить по съежившимся и почерневшим одеялам, были аккуратно застелены. Воспитательницы тоже нигде не было. Я в панике заметался по спальне, пытаясь найти хоть одну непустую кровать. Но каждый раз находил лишь обгоревшую подушку в виде горстки угольков и прожженное насквозь одеяло. Больше всего в этот момент я боялся увидеть в кровати сгоревшее кое-что похуже, чем одеяло. Одногруппника, к примеру. Единственная дверь, ведущая из спальни, была объята огнем. И чем сильнее я хотел через нее пройти, тем больше, казалось, были языки пламени, поднимавшиеся от нее к потолку. Я впал в ступор. Я совершенно не мог себе представить, чтобы, спасаясь от пожара, меня здесь забыли. Как они могли? Столько людей, воспитательница. Это же нечестно. Только подумайте, все проснулись от оклика воспитательницы, застелили кровати, вышли. В отчаянной решимости я метнулся к двери, но чуть не опалил себе лицо. Меня обдало жаром, как из открытой духовки. И я чувствовал, что если попробую продраться к двери еще раз, то от меня останется горка пепла, прям как от подушек на кроватях. В панике озираясь, я искал других выходов из помещения. Оставались только окна, но они горели даже ярче, чем дверь. Краска начала отколупываться от стены, падать на пол. И заодно мне на голову. Ища хоть какого-то места, где можно было бы спрятаться от огня, я залез под кровать и вцепился руками в металлические ножки. Чихнул от дыма. А когда удалось открыть глаза, увидел это. Оно медленно надвигалось на меня. Я не видел это существо целиком. Я видел только ноги. Но их оказалось достаточно, чтобы заставить меня замереть от страха и пролежать так бог весть сколько времени. Это были бы ноги, если бы существо, которое я увидел, можно было бы ассоциировать с чем-нибудь нормальным. Ноги были черными, со свисающими во все стороны сухожилиями. Они несколько раз протопали туда-сюда по спальне, а потом стали надвигаться на меня. Хотя до этого я думал, что стучать зубами от страха – образное выражение. Теперь этот стук во вполне натуральной форме появился у меня. Тогда я подумал, что это существо, наверное, именно по стуку зубов и определило, где я нахожусь. Когда оно оказалось в метре от кровати, я не выдержал и побежал. Оказавшись около подоконника, я несколько раз безуспешно попытался на него запрыгнуть, несмотря на огонь, после чего от безвыходности обернулся. Теперь существо стояло прямо передо мной в полный рост. Странная пародия на человека. Гуманоид с черной кожей и грязно-серыми внутренностями, которые, правда, внутренностями не вполне являлись. Особенно мне запомнился странный вырост на том месте, где у человека находился бы живот. Этот вырост сначала круто загибался вниз, а потом шел вперед, постоянно размахивая своим расширенным концом, унизанным прутьями. Я вжался в угол и зажмурил глаза.
«Миша!» – раздался испуганный писк, по-видимому, мой. Я еще сильнее прижался к стене и открыл глаза в последней попытке найти выход из положения. Передо мной стояла воспитательница с веником. Было видно, что скоро она потеряет терпение. В кроватях, как всегда, относительно спокойно лежали мои одногруппники. Некоторые из них удивленно на меня глядели, другие спали. Со стены потолка падали последние куски штукатурки. Дверь в спальню догорала. Я удивленно повел вокруг глазами и отрубился. Сейчас я не помню название этой болезни, и вскоре вам станет понятно почему. Но вот симптомы я запомнил очень хорошо. Тогда, когда в детском саду произошел воображаемый мной пожар, это была первая из галлюцинаций. Разве вы не удивились моему описанию? Настоящие пожары выглядят совсем по-другому. Но в детстве я представлял себе их именно так. Хотя я этого и не осознавал. Но сгоревшие люди в моем воображении выглядели так, как я увидел воспитательницу. Черные, обгорелые, разваливающиеся, но еще живые. Вместе со зрительными галлюцинациями я испытывал и множество других. Огонь во время этого пожара действительно обжигал меня. Кожа оставалась не обгоревшей, но чувство было такое, как будто ее засунули в печку. Пожалуй, таких сильных осязательных галлюцинаций у меня больше с тех пор не было. Но все равно вещь эта была крайне неприятная. Каждый день, выходя из дома, я продирался сквозь заросли гигантской травы. Сначала при этом я испытывал уколы воображаемых колючек и невыносимое жжение. Потом, спустя некоторое время, я научился не обращать внимания на все это, и теперь спокойствие нарушалось только легким покалыванием. Сложнее было с тем, чтобы определить, настоящий предмет или он существует только в моем воображении. В таком возрасте можно было поверить в реальность чего угодно. Из-за этого я больше не мог ходить в свой старый детский сад. Забыл сказать, у всех моих галлюцинаций было такое невыносимое свойство, как неизменяемость. Стоило мне где-нибудь что-нибудь увидеть, и теперь эту вещь в том месте я буду видеть всегда. Из-за этого трава вокруг дома, которую я уже упоминал, никуда не исчезала, но только прирастала с каждым днем, вплоть до того момента, когда болезнь начала сходить на нет. Но это произошло очень нескоро, кажется. Полгода я старался как можно меньше ходить по округе, чтобы не понапридумывать новых галлюцинаций. Особенно меня пугали люди, возникающие непонятно откуда. Например, каждый раз, когда я проходил мимо торца дома, прямо из стены выходил двухголовый человек и скрывался в траве. Помню, было одно дерево около детской площадки, у которого вместо старых отсохших веток торчали человеческие руки. Когда я еще не вполне свыкся со своей болезнью, то много спрашивал у родителей, откуда они взялись и почему они боятся людей. Как только я подходил достаточно близко, руки тут же снова уступали место веткам, хоть и не всегда соответствующим реальности. Еще в местном магазине с потолка свисали какие-то длинные штуки, похожие на связки полугнилых сосисок. Знаете, если взять кишки и перекрутить их в нескольких местах, примерно такая картина и получится. Поэтому я просто не мог зайти в магазин. Как только я видел эти штуки, тут же начинало невыносимо тошнить. А самые плохие галлюцинации, разумеется, возникали у меня дома. Так как каждый день я уходил из него и вечером возвращался обратно, вскоре я уже не помнил, какие из вещей у меня были изначально, а какие были результатом болезни. Причем самое плохое было не в их сути. Большинство были довольно безобидными. Но их было так много, так много. Так вот, к чему я это все? А к тому, что после того, как меня сводили к врачу и несколько дней подержали дома, я не смог снова войти в свой старый детский сад. Стоило ему появиться в поле моего зрения, и я уже бежал вон без оглядки. Так как ни одна из моих галлюцинаций не исчезала со временем, то вместо недавно отделанного розовой краской двухэтажного дома я видел наполовину рассыпавшуюся заброшку с повсюду торчащей арматурой и бродящими внутри сгоревшими людьми, в том числе своими одногруппниками. Это, пожалуй, было страшнее всего. Меня перевели в другой детский сад, а вместе со мной туда перешел и Максим, мальчик, с которым я общался больше остальных. На протяжении 2 лет мы стали лучшими друзьями, и он уговорил своих родителей перевести его туда же, куда перешел и я. Это и неудивительно. Я очень хорошо помню наше с ним общение, и то, как мы познакомились, оба впервые попав в детский сад, и то, как стали проводить вместе время после него. Хотя потом мы разошлись в разные школы, но все равно много лет с тех пор оставались лучшими друзьями.
Потом постепенно свободного времени становилось все меньше и меньше. Контакты становились более редкими. Моя болезнь кончилась через полгода. Примерно тогда же надо было идти в 1 класс. Тогда мы еще гуляли с Максимом каждый день после уроков. Наши родители тоже сильно сблизились. И через несколько лет после знакомства наша дружба превратилась в дружбу семьями. Это значит, что его родителей я теперь мог видеть относительно часто, особенно учитывая, что без них я стал встречаться с Максимом реже из-за обилия уроков. Бывали случаи, когда родителям удавалось где-то раздобыть дешевые билеты в кино или театр. В таком случае они всегда брали на 3 больше, чем надо, специально для Максима и его родителей. Со временем мы почти перестали гулять вместе, времени не хватало. Потом наша семья переехала. Собственно, некоторое время назад я поговорил со своей матерью. Вообще-то она не была настроена на разговор. Но у меня была какая-то причина для того, чтобы его начать. Уже не помню какая. У моей мамы всегда было слабое здоровье. Я знал, что долго она не протянет. Пришлось заставить себя поговорить. Тут меня и поджидало начало истории, которую я хочу рассказать. Опять же, не помню почему, но разговор завертелся вокруг моего детства. И когда я стал говорить о своей болезни, странных галлюцинациях, кажется, я хотел узнать у матери ее название. С детства я его не запомнил, и до сих пор оно мне как-то не пригождалось. Но тут вдруг стало интересно, а то потом не узнаю никак. «Какой болезни?» – спросила мама. Я ничего не смог ответить. Позже, сколько я не пытался выяснить у нее что-нибудь, всегда натыкался на стену непонимания. Как будто кто-то просто взял кусок моего детства и выкинул у мамы из головы. Проблемами с памятью она никогда не страдала. Все остальное помнила замечательно. Потом мне как-то довелось проходить мимо того места, где находился мой первый детский сад. Так как мы переехали, это было достаточно далеко, в соседнем районе. Но мне пришлось заехать туда по делам, и я решил сделать небольшой крюк. Захотелось посмотреть на то место, где я когда-то испытал сильнейшее потрясение. Не скрою, я ожидал, что не все будет в порядке, поэтому был заранее готов к чему-то необычному. Но не настолько. Я вышел из-за поворота. Поворот был вокруг торца дома, того самого, из которого постоянно выходил двухголовый человек, скрывавшийся затем в зарослях травы. Так вот, я вышел и вижу. Пустырь. Просто заросшая по краям кустами поляна посреди города. Даже детскую площадку не поставили. Ничего нет. Ни забора черного, ни намека на то, что здесь когда-либо стояло какое-нибудь здание. Я прогулялся по пустырю, но так ничего и не обнаружил. Даже попробовал на всякий случай разрыть землю ботинком в одном месте. Безуспешно. От фундамента здания ничего не сохранилось, если оно вообще когда-нибудь здесь было. Да к чему все предположения? Не было здесь никогда никакого здания, а то, что я помню, откровенная чушь. Вопрос только в том, откуда она, эта чушь, взялась. Не могли же мои воспоминания взяться из ниоткуда. Все это было настолько запутано, что я поступил единственным разумным способом. Еще раз поговорил с мамой. Она была расположена к разговору еще меньше, чем в прошлый раз. Но я долго ждал и, наконец, вытянул из нее какую-то информацию. Информация эта меня сначала поразила, а потом заставила задуматься. Оказалось, что в детстве у меня была психическая болезнь. Пока что ничего необычного. Когда мама это говорила, я думал, что вот оно. Во время прошлых разговоров мама об этом просто забывала, а теперь вспомнила. Все оказалось совершенно иначе. Когда мне было 6 лет, я потерял память. Я никогда не переходил из одного детского сада в другой. Он у меня был только один. Но после потери памяти в мозгу не осталось почти ничего. И когда я пошел в детский сад снова, то совершенно ничего не помнил. Кроме Максима. Мама сказала, что я сразу привязался к нему, а все остальные казались мне чужими. Поэтому мы с Максимом и сдружились так близко. Он остался моим единственным оплотом в этом совершенно новом для меня обществе. Сначала другие ребята пробовали со мной контактировать, но в конце концов перестали, и мы с Максимом оказались отделены ото всех. Не знаю, почему я запомнил именно его. Наверное, и до потери памяти мы с ним тоже дружили сильнее, чем с другими. На самом деле, картина была сложнее, чем это представляла моя мама. Не знаю, сколько мне было лет, но я заметил, что у меня напрочь отсутствуют воспоминания о раннем детстве.
Но когда бы это ни произошло, я их для себя выдумал. Совершенно неправдоподобные, не имеющие никакой связи с реальностью, кроме наличия психической болезни. И никто даже ничего не заметил, в том числе и я сам. До этого разговора с мамой я полностью доверял своей памяти, не находил причин сомневаться в ее правдивости, а мама просто ничего мне не говорила, чтобы не огорчать. Не знаю, чего она ожидала от меня и что она об этом думала, но, по крайней мере, отчасти она оказалась права. Теперь я поверил ей, так как имел неопровержимое доказательство ее рассказа. Я верил ей до конца. Сейчас она уже не с нами, и у меня постепенно стали появляться сомнения в ее рассказе. Сначала по чуть-чуть, но потом их стало гораздо больше. Когда я спросил ее, жив ли был отец, когда я родился, она ответила: «Не спрашивай меня об этом». Тогда я не дал сомнениям проникнуть в мою голову, но с тех пор произошло слишком много. Не думайте, что на месте существовавшего в моей памяти детского сада я был только один раз. До того, как я узнал от мамы о своей потере памяти, я точно помнил расположение всех более-менее заметных вещей в том районе. Дома, деревья, повороты. Откуда я мог их знать, если никогда не бывал там? Эта мысль заставляла меня раз за разом возвращаться на тот пустырь и с усилием дергать себя за волосы от безысходности. По моим, насколько можно было судить, выдуманным воспоминаниям, от дома до первого детского сада надо было идти довольно долго. Уж в местоположении дома, где мы раньше жили, я не сомневался. Переезд произошел спустя довольно много времени после того, как я пошел в школу. Детально исследовав местность вокруг, я понял, что помню ровно то, что мог видеть по пути в этот воображаемый детский сад. Неужели мой мозг из существовавших в раннем детстве воспоминаний собрал такую цельную картину, детально рассортировав факты на те, которые я помню, и те, которые не помню, в соответствии с логикой поддельной, если можно так выразиться, памяти? Нет, он явно не мог бы с этим справиться, особенно учитывая, что сейчас он не может грамотно это сформулировать. Параллельно с этими поисками я прочитал все книги по памяти и психическим заболеваниям, какие только смог найти. Что ожидаемо, я не нашел там ни одного упоминания о таких подробных и логично сконструированных ложных воспоминаниях, как были у меня. Вывода два. Либо я гений, что очень вряд ли, либо... Что я мог предположить? Особо ничего. И это заставляло меня раз за разом возвращаться на пустырь и размышлять, строить всякие конспирологические теории, бороться с внутренними суевериями, которые в такой ситуации непроизвольно возникают в огромных количествах и потихоньку захватывают мозг. В один день по пути оттуда я повстречал Максима. Он не сразу меня узнал. Когда я крикнул его имя и догнал его, то некоторое время даже сам стал думать, что не обознался ли я. Но нет, мы с ним столько лет тесно общались, что даже сейчас я мог легко выделить его характерные черты. Правда, он стал менее улыбчивым. Конечно, по ходу нашего разговора он стал более радостным, ведь кому не хочется встретить потерянного друга детства. Но сначала он выглядел немного грустно. Или зло. Мне хотелось думать, что грустно, так что я так и запомнил. Но это может быть неверно. Возможно, мне просто не хотелось рушить иллюзии по поводу него. А он тем временем опомнился и, дабы не портить впечатление, стал таким, каким я его запомнил. Основной его чертой раньше была веселость. Не знаю, как он понял, наверное, по лицу моему прочитал, но как только я удивился его молчаливости и замкнутости, он тут же широко улыбнулся и завел оживленный разговор. С каждой минуты разговора я улавливал в нем все больше знакомых черт. Мы говорили почти обо всем, и примерно половину разговора о том, что случилось после моего переезда. Здесь он снова немного примолк и в основном слушал меня, хотя ему, конечно, было что рассказать. Несколько фраз, которые он сказал, пробудили во мне любопытство, но он не слишком распространялся о своей работе. Почему-то я довольно плохо запомнил, что он тогда говорил. Наверное, я был слишком радостен от одного общения с ним и не обращал внимания на такие мелочи, как, собственно, содержание разговора. Бывает. Но тогда я, разумеется, не подозревал, как впоследствии мне это аукнется. Лучше всего я запомнил наш разговор о детском саде. Я, пытаясь выяснить у него как можно больше подробностей, лишь убедился в том, что мама была права. Или в том, что мама и Максим говорят сходные вещи. Да, такая формулировка будет более точной. Максиму надо было спешить, и перед расставанием мы обменялись телефонами. С момента встречи с Максимом
Что-то в моем мозгу начало проясняться. Это очень странное чувство. Сначала я вообще не понимал, что происходит с моим мозгом. Думал, не сошел ли я с ума, не заболел ли вновь, как в детстве. Еще одной пресловутой психической болезнью. Мой мозг отказывался ассоциировать всплывающие в нем картинки с чем-либо, что я помнил, и поэтому я долгое время не догадывался о сути происходящих внутри меня событий. Но затем в моем сознании прояснился один факт. Я понял, что начал вспоминать. Оказывается, воспоминания из детства исчезли у меня не навсегда. Теперь, когда я увидел Максима, какая-то их цепочка постепенно привела сознание в те закоулки мозга, куда оно на протяжении многих лет не хотело забираться. Я много что вспомнил. Не могу сказать, что все. Даже у других людей воспоминания из такого возраста чрезвычайно обрывочны и нелогичны, а уж у меня и подавно. Но несколько ключевых моментов я все же вспомнил. И полностью уверен в этом. Уверен. Почему? Потому что если бы эти я тоже выдумал, то ни за что они не были бы такими. Первое из вдруг возникших воспоминаний было о том, как мы с Максимом познакомились. Оно, наверное, начало проявляться еще во время моего разговора с ним. Ведь именно он является путеводной нитью для моего сознания. Я вспомнил, что, оказывается, мы с Максимом познакомились вовсе не в детском саду. Не в воображаемом, не в реально существовавшем. Мы с ним познакомились на детской площадке, еще до выделения друг друга в детском саду. Была у нас в районе одна такая, с большими горками-туннелями, очень лихо закрученными. Это было место, куда стекалась детвора со всей округи. Хотя горки были старые и в некоторых местах проржавевшие, но все равно они были гораздо веселее, чем все остальное, сделанное как будто для детей-гномов. Не только с Максимом я познакомился в этом месте. В принципе, там я завел большинство своих детских знакомств. Некоторые не продержались больше года, некоторые сохранялись еще очень долго. Я вспомнил все довольно подробно. Один раз какой-то большой по нашим с Максимом меркам парень перегородил доверху наполненную горку в нижней части, и образовалась огромная пробка. В этой-то пробке мы с Максимом и разговорились впервые. Это было самое первое воспоминание, одно из наиболее волнующих. Следующее за ним было как бы дополнительное. Я вспомнил, как раз за разом прокручивал в памяти наше с Максимом знакомство и благодарил судьбу за него. Разумеется, это было до потери памяти. И не так, как у взрослых, более примитивно. Но через это воспоминание открылся путь ко всем остальным, произошедшим на протяжении первых нескольких лет моей жизни. И к тому самому. Мы с Максимом едем в метро. Очевидно, не одни. Но мы настолько поглощены разговором, что не замечаем ничего вокруг. Мне очень трудно и больно это вспоминать. Но придется. Кажется, мы тогда ехали из театра. В тот раз моей матери удалось в очередной раз раздобыть уцененные билеты. Мимо нас промелькнуло что-то черное. Я обернулся. Обычная женщина, если глядеть со спины. Что-то в ней показалось мне странным. Но в таком возрасте нельзя в таком случае было испытывать что-либо, кроме любопытства. Не обратив на нее особого внимания, мы вернулись к разговору и снова ушли от остального мира. Но не совсем. Через некоторое время я заметил молодого человека, пробирающегося сквозь плотную толпу к стенке вагона. Не к той, со стороны которой на станции открывались двери, к противоположной. Сначала я просто подумал, что он ошибся стороной. Но когда он потянулся к кнопке на стене... А вот этот момент я не помню совсем. Помню только через несколько секунд, может даже через минуту. Так сильно все изменилось с последнего безмятежного кадра, когда человек потянулся к той стороны и заманчивой для меня тогда кнопки. Мама стояла посреди вагона и шаталась из стороны в сторону, то и дело стукая по железному поручню чем-то оранжевым. Точнее, стукала она черным предметом, который весь был в огне. Потом она бросила его, загребла нас с Максимом в охапку и стала в панике протискиваться к противоположному концу вагона. Я заглянул за ее плечо, чтобы разглядеть там папу. Этот момент сильнейшего шока, я запомнил на удивление хорошо. Просто черные кучи непонятно чего. Теперь стали ясны причины наличия в моих выдуманных воспоминаниях пожара и полуобгорелой воспитательницы. Такой шок быстро не проходит. И даже в несуществующем прошлом остаются детали реально произошедшего, пусть и сильно исковерканным детским умом. Не буду дальше рассказывать. Это неинтересно, да и не хочется. Все и так понятно. Когда я вернулся домой после встречи с Максимом, я был поглощен анализированием своих воспоминаний,
а также попытками их забыть. Не получилось. На протяжении всей моей жизни невидимая преграда, презрительно именуемая психической болезнью, спасала меня от депрессии. Теперь ее нет. Теперь есть только ужас, который я не в силах забыть. И Максим. Когда я захотел позвонить ему и спросить обо всем этом, меня ждал провал. Я даже могу сказать вам телефон, по которому я звонил. Можете попробовать позвонить по нему, если хотите. Когда я попытался, мне сообщили, что номер не существует или набран неправильно. Ха! Да разве мог я, несколько раз перепроверив, записать неправильный телефон своего лучшего друга? У него, кстати, тоже есть мой телефон. Но Максим еще не звонил. И, наверное, не позвонит, хотя мог бы. Но я на этом не остановился. Я знаю, что обязан найти Максима. И последние несколько недель я все свое свободное время посвящаю этому занятию. Методично обхожу тот район, в котором его повстречал. Заглядываю всюду, куда могу заглянуть. А если куда-то не могу, то жду. Ищу другие способы. Веду слежку за жильцами. Придумываю разные хитрости. Не буду их перечислять, но поверьте, существует тысячи способов проследить за жителем какой-то квартиры и даже узнать, что находится у нее внутри, не заходя в нее. Я уже стал мастером в этом деле, если можно так выразиться, но Максима все еще не нашел. Но я не сдаюсь, продолжаю поиски. Я обязан найти его, Максима и его родителей, тех самых родителей, которые в моих выдуманных воспоминаниях переводили его в один со мной детский сад, тех самых родителей, которые в неподвергаемых сомнениях, в воспоминаниях ходили вместе с нами в театры и в кино, и тех самых, которые умерли в метро при теракте, когда нам было с Максимом всего по 5 лет.